que a veces palabra no llega como llega música. Yo hice traducción, pero ahora no recuerdo en español porque quiero promocionar en español, pero ahora me voy a cantar en ruso, pero el tema es así, esto todo como pasaba en Golgotha, paso a paso con Cristo. Este tema, si entran en YouTube, miren qué cantidad de gente no solo canta, tocan y en guitarras, y orquestas, y sinfónicos. Bueno, para mí esto más logro que yo hice en mi vida es con este tema. Bueno, no yo, de arriba. Amén. Железный молот, вбивая гвозди в плоть Христа. Склонися низко, стар и молод, в подножье этого креста. Слышишь ли, прохожий, он человек, останови, взгляни на гору, на Голгофе, распятый Бог, в венце висит, взгляни на гору. Пробил гвозди, руки, ноги, и кровь струится по кресту. На голове венок терновый, шипы вонзились в глубину. Прохожий, слышишь ли, прохожий, он человек, остановись, взгляни на гору, на Голгофе, распятый Бог, в венце висит. Душа в агонии страдала, а с глаз текли потоки слез. Никто не разделил с ним горя, не клал его под ножи роз. Прохожий, слышишь ли, прохожий, он человек, остановись, взгляни на гору, на Голгофу, распятый Бог, в венце висит. Взгляни на гору, на Голгофе,
este